Маша, просыпайся в школу. Мама, фу, мама. мама привет. А, ребята, супер про вас не вызывало? Всем привет, ребята, с вами Маша, сегодня я иду но в новую школу. В прошлый раз директор нас выгнал, и мы перешли в школу. О, почему она типа... А, зараз переоденусь. Все, я переоделась. Мама, все. Затыркай тортиком, иди в школу. Идешь в школу. Наша своя любимая машина. Ладно, мама. Пока. Пока, Маша. Парня, вот оценки получай. Доброе. Так, мы почти приехали в школу. Все. Конечно, у толков. Так. Хм. Хм. Добрый день. Учительница. Добрый день. Все. Почему-то я опоздала, потому что меня мама разбудила на 5 Хэллоуин, например. Она меня в 8.05 разбудила, а она должна меня в 7.50. А, понятно. Так, у нас новый учень. Киму. Маша, я хочу друг руки. Так, у нас тут еще и Петя и Маша. Так, все. Кто пидедай с кем? Так, садитесь. Кто доски? Я, я, я. Ну иди, Машенька, решай. Так, скики будет э, 30 минус 20? Дури мне 10. Правильно, тебе 12. Уху. Кто доски? Йо-йо! Петенька, выходи доски. Так, а сколько будет 9 помножить на 9? Я думаю, что это будет... ты вообще течу, чу. Какой ты совсем получай по голове. Ай. Ну почему вы меня бьет? Это неправильно. Буде? 80? все. А и на Садись, Звика. Машенька, молодец. Ура. Ура. Хватит танцевать, садись. И кто последний выйдет до стен? Максим. Максим выходит до стен. А где что ты? Скики бы Пятьдесят плюс пятьдесят, это будет сто. Правильно, и тебе двенадцать. У нас 5 вот двоечник. Ой, ой. Так, все, урок математики закончился. Пошли в столовку. Я так не люблю столовку. надеюсь, там со вкусненькие. О, макарошки, мои любимые спагетти тут. Так, все распустятся в столовку. Мои любимые спагетти, мои любимые. Э, почему увеличивается? Так, странно, у нас еще это 4. Я и это. Тут одно ри... А, мы будут тут еще училка будет есть, и понятно. Зараз да, еще училка спустится. Ой, какие мне надоели двоечники, например, те. Все, садим. Так, отодвигаем стульчик. Так, мои макарошки. М -м -м, я зима макарошки. И я взял макарошки. И я взял макарошки. Так, я даю свои макарошки. когда я свои макарошки. И Петя даю свои. Так, все, я вас отправлю через верх. Ааа, это как? Сейчас я вас наверх отправлю. Уи, а, это я. Ты нас отправляешь? Столовку сейчас сломаю. Ааа, так, все, лети наверх. А я поднимусь на лестнице. Эх, -э поки их отправил наверх, и я пока стал сломаю все. Не все. все, вот, все пришли. Так, Тимурчик, садись. Так, Петенька, садись. Максим совсем рядом стал. И училка садись. И училка зараз сядет. Так, урок у кар. Не, не у кармова, давай читание скажу. Так, Маша, стери вот это все. Все здорово. Так, открывайте свои книженьки на старинке 102. Вы мачете картинку с... История про хлопчика, который потерялся в лесу. Давай, читайте, там всего одна старинка. Так, однажды один хлопчик э, попросил... Его попросили за сходить в лес. И он потерялся спустя. Да это Все, я дочитала. О, вже жезлому прозвенел. Маша, напиши праву. Да зараз буде скоро у нас укормова. Вырава. Прав... Вы Яка право? Сьогодні у нас буде право 4. У нас не буде сьогодні контроль. Все, урок. Открывайте свої книжечки і пишіть. Спустя двадцать, Все написала. Даем тетрадочки. Все сдали. Теперь у нас урок физкультура. Так. Ваши ученики я поставил. Пеньки. Два. Тимуру. Висим. Не, сразу. Тимуру шестерка. Тебе восьмерка. Мне двенадцать. Си. Иди дво. Садитесь. Машенька, у нас сегодня идея на физкультуру. Ой, какая физкультура. Мы сегодня пойдем за а, парк. Ура, зоопарк! Что мы будем? Например, давайте там оленя, например. Все, спускаемся. Училка, я тебя подвяжу. Ой, а сейчас моя машина. Все, иди. Так, приехал, училка. все учил. То, правильно приехал. Да, все правильно, все. Зараз подъемся на оленя нашего. Так, где тут олень? Вот олень. Вот. Ты такие олень. Все. Урок такой у тебя был. Нормальный урок. Все. Поехали снова до школы. Урок прошел. Они там двоечники сидели. Не двоечники, а мы. Вы на физкультуре не идете. У нас сегодня Маша идет на физкультуру. Все, пишу я. Так, училка. Так. Повторяй за мной. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Давай, повторяй. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Правильно. Теперь Будешь попадать в петушка. Так. Это петух. Это твой враг. Например. Например, тебя кто-то напал на улице. И ты садись. Например, ты его сбей. например. <музык> враг побежден. Его придавили машинкой. На. Все, <музык> его придавили. ребє, бадарю. Знаєш, що? Колонку, саму мощну колонку в мірі, таку велику. О, а вот это я себе машинку положу. Все, урок закінчився, всі учні. До побачення, до побачення. Все, училка офшора. Ребята, ушли. Так, все. Все. Ура! Школа закінчилась. Все, їдемо додому. 12, по физкультуре 12. Вот еще у меня училка подарила мощную колонку. О, давай послушаем. Нормально так, колоночка. Так, теперь покушаю еще. Чуть-чуть поиграем будем. О, хавун. Ну, Маша, сходим мы не по... Магазин. Ладно. Пойду магазин и буду закинуть, то историю про школу. Так какой магазин у меня я как раз стоит? Но он попросил меня купить э, кавун, воду и помидор. Один помидор. А у меня не зря я купила все товары раньше времени. И схвала их. Мама, мама, я... О, что это так быстро? Во! Ой, не то. Помидор. Вода. <coughs> И кусок ковна. А где тут кусок ковна, я не знаю. Я тут так быстро. Ну так, все. Я буду сквозь в холодильник. Так, достаем. Все, холодильник. А кого я могу съесть, У мне мама разрешила? Все, едем. Все, так. Так. Ой, до. Да. Так, и зараз под этим роликом уже буду закинчивать. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.